кажется, что это такой вот взрыв креативности, взрыв цвета, к которому сходятся, как в одной точке, два главных направления, по которым идут зрители. И мне кажется, что очень многие, хорошо знакомые с историей послевоенного мирового искусства, поймут, что многое из того, что стало после войны эталоном художественного мышления XX века, на самом деле было впервые произнесено художниками русского авангарда. Все по отдельности периодически мы где-то когда-то видели, но когда это относится к определенной эпохе, это авангард, это время, когда Россия переживала огромный расцвет в искусстве, которое угадывало будущее. Именно поэтому свет, добро, радость. Вы, когда приходите на русский авангард, вы выходите просто вот с крыльями. Вы готовы летать. За последние четверть века самая крупная выставка русского авангарда. Эта выставка сама по себе имеет такое очень важное значение, поскольку она показывает великую преемственность культур. Она конфликтна, безусловно, но она и заставляет думать о такой великой гармонии мира, которая все равно в конечном счете побеждает любой хаос. И то, что мы видим здесь, это, повторю, необычайное пиршество для размышлений, для эмоций. Это удивительное совершенно сопряжение художников, которые были антагонистами вообще в истории культуры. Как известно, Малевич и Шагал были людьми, которые друг с другом полемизировали, и когда они рядом, когда они сопоставляются, когда они перекликаются с друг другом, это вызывает огромное волнение. И я думаю, что эта выставка будет иметь большой успех не только для жителей Монако и туристов, но сюда будут приезжать специально для того, чтобы ее посмотреть. Такого события сегодня в Европе нет. Oui, j'ai eu la chance qu'on vienne me demander de faire ce parcours pour raconter une histoire qui est l'histoire de toute la création russe au début du XXe siècle. Cette nouvelle vision apportée par de très nombreux artistes, une quarantaine, qui ont su inventer de Chagall à Malevich un langage riche en contradictions, en apport, je dirais, d'un langage que personne ne connaissait encore dans le domaine de la picturale ou dans le domaine de la sculpture. Avec des voix très différentes, ils expriment les uns ou les autres ce qu'ils sont réellement, et de cet espoir qu'ils ont tous dans une révolution qui doit modifier à la fois la vision, non pas la leur, mais celle du peuple, et les messages que eux pourront apporter et compléter à la révolution, compléter avec cette révolution. Mais il est sûr que le regard de Chagall, devant qui nous nous trouvons maintenant avec le théâtre d'art juif, est différent de celui de Malevich ou de Rodchenko ou de Tatlin ou de Larionov ou de Goncharova, de tous ces artistes ou de Popova ou de Kandinsky, qu'ils apportent tous avec une différence étonnante et une générosité accrue, oui, quelque chose qui s'ajoute et qui permet de dire qu'il y a dans l'esprit humain quelque chose de différent et une tolérance également. C'est un message très novateur qu'il propose, parce que c'est toujours un message à la fois de contradiction mais de tolérance et de liberté. Message bien reçu. À peu près 800 et milliers de personnes qui viennent ce soir découvrir en avant-première cette exposition inédite qu'on ne verra qu'au Grimaldi Forum et qui réunit quelques 150 chefs-d'œuvre de 40 artistes russes depuis l'année 1905 jusqu'à 1930. Donc un grand moment, nous attendons le prince souverain pour donner le coup d'envoi, un bel été artistique jusqu'au 6 septembre ici au Grimaldi Forum. Merci beaucoup, merci à tous nos amis russes de nous suivre et de s'intéresser à la vie ici en Principauté.
Но я думаю, что нужно поблагодарить и Государственный русский музей, и 10 российских региональных музеев, и Пушкинский музей, и частных коллекционеров, и знаменитые музеи Европы, такие как Центр Помпиду, или музей Тиссона-Борнемиссена в Мадриде, или музей в Салониках, хранящий греческую часть собрания Костаки. Всех тех, кто предоставил лучшие работы на эту выставку. Хотелось бы, конечно, мы могли показывать не только то, что было, но и то, что есть, но я на это надеюсь. С 12 июля по 6 сентября в Монако в Гримальди-форуме проходит уникальная и, наверное, единственная в своем роде выставка «От Шагала до Малевича. Революция авангардистов». Шик Монте-Карло.